Сегодня у нас разговор о самой, как они называют скульптуру, самая молчаливая, но самая э, гордая муза среди других. Это скульптура. Скульптуре повезло, вот если живопись имеет одно определение, графика имеет одно определение, то скульптуру, э, скульптура в зависимости от того, в каком материале работает скульптор, она по-разному называется. Скульптура. Это чисто итальянское слово в переводе означает «вырубать». Высекать. Вот мы находимся сегодня в мастерской замечательного и и человека, народного художника Украины Владимира Павловича Небоженко. Так вот он начинал свою монументальную деятельность с памятника Симашка. Это был человек, который возглавлял медицину в начале, где-то в 30-е годы. Он делался из гранита и, естественно, конечно, вырубался. Вот это классическая скульптура, которая, как бы сказать, точно соответствует характеру материала. Все остальное, что вы здесь увидите, пластика. От греческого слова пласто, лепить, вылеплять. Бронза пластичная она передает весь как бы прикосновение рук скульптора. Скульптура делится тоже на два главных вида. Это станковая скульптура, самостоятельная, независимая от пространства, которая очень непосредственно связана с тем местом, где она устанавливается. Вот там союз архитектора и скульптора, конечно, играет очень большую роль. Ну и такие работы, как памятник Шевченко Тарасу Григорьеву, памятник Олю на проспекте Карломатца. Повезло нашему городу, что такой скульптор создавал такие памятники, которые, конечно, украшают. Скульптор, он выховывается на живой натуре, то есть чем больше... Скульпто працю, працював, коли навчався і коли взагалі знатурив, тим краще він скульптор, тому що природу не переплюнеш, ну, переп є таке слово.